Ежик ходил к медвежонку считать звезды. Они усаживались на бревнышки и, прихлебывая чай, смотрели на звездное небо. Оно висело над крышей, прямо за печной трубой. Справа от трубы были звезды медвежонка, а слева ежика. Интересно, подумал ежик, если лошадь ляжет спать, она захлебнется в тумане. И он стал медленно спускаться с горки, чтобы попасть в туман и посмотреть, как там внутри. Вот, и даже лапы не видно. Лошадь. Но лошадь ничего не сказала. Thank you.
я в реке. Пускай река сама несет меня, решил ежик, как мог глубоко вздохнул, и его понесло вниз по течению. Вдруг кто-то дотронулся до его задней лапы. «Извините», — беззвучно сказал кто-то. «Кто и как сюда попали?» «Я ежик. Я упал в реку». «Тогда садитесь ко мне на спину. Я отвезу вас на берег». Спасибо. Нет, сказал кто-то. Ёжик! Где ж ты был? Я звал, а ты не откликался. Я уже и самовар на крыльце раздул. Креслице плетеное придвинул, чтобы удобнее звезды считать было. Вот думаю, сейчас придешь, сядем, чайку попьем с малиновым вареньем. Ты ведь малиновое варенье несешь, да? А я и самовар раздул, и веточек этих... Можжевеловых, чтоб дымок был. Ведь кто же, кроме тебя, звезды-то считать будет? Медвежонок говорил, а ежик думал. Все-таки хорошо, что мы снова вместе. И еще ежик думал о лошади. Как она там? Тумань.